Система требует кардинальных изменений. Но вот таких системных преобразований за этот период, за период независимости нашего государства в Министерстве внутренних дел не происходило. Можно по пальцам перечислить на одной руке. Достаточно будет таких пальцев, чтобы сказать, какие новшества появились в украинской милиции по сравнению с теми новшествами, которые были в свое время в милиции Советского Союза. Это подразделения внутренней безопасности и коррупции были созданы, это подразделения по борьбе с организованной преступностью были созданы и несколько раз поменяли название БХСС. Его называли одно время ОЗПП, потом назвали ГСБП, и, собственно говоря, о преобразованиях можно речь дальше не вести.